Шипение стейков на гриле было громким, но не настолько, чтобы заглушить голос моего отца, прорезавший воздух, как лезвие. «Эй, Мэдисон!» — окликнул он с ухмылкой, от которой сразу стало ясно: жди неприятностей. «Ты уже достаточно взрослая, чтобы платить за жилье или убираться. Это не благотворительность. Прежде чем мы начнем, напиши в комментариях, из какого ты города и откуда смотришь наши видео. А после просмотра расскажи, как бы ты поступил в этой ситуации. Будь честен. Мы читаем каждый комментарий. Поехали. Смех, что последовал, был не только его. Засмеялась и моя мачеха Денис, а мой сводный брат Тайлер откинулся на спинку стула и открыл еще одну банку пива, будто услышал лучший анекдот вечера. Мои пальцы сжали бумажную тарелку так, что она смялась. Дело было не только в словах, а в том, когда он их сказал. Прямо перед всей семьей, пока соседи притворялись, что не слышат. Он хотел, чтобы они слышали. Он хотел, чтобы мне было стыдно. Я медленно поставила тарелку на стол и заставила себя говорить спокойно. Ты годами забираешь половину моей зарплаты, папа. Я уже давно плачу все счета. Его лицо скривилось в притворном удивлении. Это жизнь, детка. Не нравится, ищи другое место. Тайлер усмехнулся. Удачи с этим. Воздух пропитался запахом жареного мяса и чего-то более темного, отвращения, предательства. Я чувствовала взгляды со всего двора. Они думали, что я промолчу. Может, поплачу потом в комнате. Но не в этот раз. Я шагнула к отцу ближе, так, что отблеск пламени от гриля осветил его ухмылку. «Отлично», — тихо, но резко сказала я. «Хочешь, чтобы я ушла? Получишь свое». Он засмеялся, размахивая щипцами. «Да? И куда ты пойдешь? В свою развалившуюся квартирку? У тебя ведь нет сбережений, Мэдисон». Остаток вечера прошел в напряженных улыбках и шепоте. Но в голове у меня уже щелкали планы. Он не знал, что я давно работаю над этим. Он не знал, что я уже получила ключи от собственного дома. Когда барбекю закончилось, я все решила. Он хотел, чтобы я ушла, он узнает, насколько далеко я могу уйти. И когда я уйду, заберу не только свои вещи. Заберу его уверенность, что он все контролирует. На следующее утро я загрузила последнюю коробку в машину. Руки дрожали не от грусти, а от адреналина. Я поехала в новый дом, небольшой, но красивый, двухэтажный, с белым фасадом и верандой по периметру. Воздух там пах по-другому, свободой. К полудню документ о собственности лежал на кухонном столе. Я отправила короткое сообщение отцу. Я переехала. Теперь счета твои. Долго ждать не пришлось. Через час телефон вспыхнул его номером. Я не ответила. Потом позвонила Денис, я тоже не взяла. К ужину я услышала звук подъехавшего грузовика. В окно я увидела отца, бледного, с сжатой челюстью. Позади шла Денис, с лицом, будто она проглотила лимон. Я вышла на крыльцо. Он остановился у ступеней. «Ты ведь не всерьез?» — тихо произнес он. «Мэдисон». Я облокотилась на перила, скрестив руки. «Очень всерьез. Ты сказал, плати или съезжай». Я выбрала съехать. «И теперь», — добавила я холодно, — «я больше не буду платить твои счета». Цвет лица у него исчез окончательно. Денис раскрыла рот, но так ничего и не сказала. Даже Тайлер, сидевший в машине, выглядел растерянным. Впервые в жизни я поняла, какую силу отдавала им все эти годы. И поняла, это только начало. Когда их машина уехала, я стояла на веранде и просто дышала. Не облегченно, свободно. Это был первый вдох за долгие годы, за который я не должна никому. Я вошла в дом, открыла ноутбук и начала отрезать все нити, которыми они меня держали. Электричество отключено, газ убран, интернет
вода, страховка, все по очереди. С каждым подтверждением в почте моя спина выпрямлялась все сильнее. Через час телефон снова вспыхнул. Отец. Я не ответила. Потом Денис. Потом Тайлер. И снова тишина, я не ответила ни на один звонок. К концу дня семейный чат буквально взорвался. «Папа, это уже не смешно». «Мэдди, интернет не работает». «Денис, ты не можешь просто все отключить. Так семья не поступает». «Тайлер, надеюсь, ты довольна, ты испортила ужин». Я набрала одно короткое сообщение и отправила. Я переехала. Счета теперь на вас. Пожалуйста, не приходите без приглашения. Я думала, на этом все закончится, пока не увидела, как их грузовик остановился у моего нового дома. Папа вышел первым, челюсть сжата. За ним Денис, скрестив руки. Тайлер даже не вышел из машины. Папа остановился у подножия ступеней. Так, хватит этого цирка. Ты показала, что хотела. Включи счета обратно хотя бы на неделю, пока мы все уладим. Я встретила его взгляд. Нет. Ты годами забирал половину моей зарплаты. Вчера ясно сказал, хочешь, чтобы я ушла? Я ушла. И деньги ушли со мной. Денис горько усмехнулась. Вау. Холодно. Холодно. Я спустилась по ступеням, глядя прямо ей в глаза. Холодно — это когда вы смеетесь над своим ребенком перед соседями. А это еще тепло по сравнению с тем. Рот отца приоткрылся, но слов не последовало. Впервые я увидела в его глазах то, чего никогда не было раньше — сомнение. Я развернулась и пошла обратно. Разберетесь. Как разобралась я? Дверь за мной щелкнула, и впервые за многие годы я поняла, теперь ключ у меня. На следующее утро я проснулась в тишине, какой никогда не было в доме отца. Ни тяжелых шагов, ни громкого телевизора, ни криков Денис о потерянных чеках. Просто тишина. Я заварила кофе на своей маленькой, но светлой кухне. Пар поднимался в лучах солнца. На секунду я почти улыбнулась, пока не зазвонил телефон. Неизвестный номер. Мэдди, это срочно. Электричества нет, еда портится. Если тебе не все равно на семью, ты должна все вернуть. Я положила телефон, не позволив их хаосу вторгнуться в мое утро. Пусть учатся тому, что я знала уже давно, счета сами себя не оплачивают. К полудню в дверь постучали 3 резких удара. Я посмотрела в камеру, Денис. Одна. Солнцезащитные очки, напряженное лицо. Я приоткрыла дверь ровно настолько, чтобы можно было говорить. «Чего ты хочешь?» Ее улыбка была натянутой. «Нам нужно, чтобы страховка на машину осталась на твое имя. Еще пару дней. У Тайлера собеседование». «Нет», — ответила я спокойно. Я уже перевела полис на свой адрес. Если Тайлер водит, пусть оформляет свою страховку. Ее челюсть дернулась. «Ты нас наказываешь». «Нет», — я облокотилась о дверной косяк. «Я просто перестала позволять вам наказывать меня». Она моргнула, не ожидая такой холодной уверенности. «Твой отец в ярости. Он просто переживает. Магазин же закрывается». «Магазин закрылся 3 года назад», — перебила я. У него было 3 года, чтобы перестать висеть на мне, как на костыле. На секунду ее выражение изменилось. Маска спала. Ее глаза стали жесткими. «Ты еще пожалеешь об этом. Очень скоро». Я закрыла дверь, не ответив. Поздно ночью, разбирая коробки, я заметила уведомление на телефоне. «Банк. Обнаружена подозрительная попытка входа». Сердце сжалось. Я вошла в систему, несколько неудачных попыток, а потом... Новая кредитная карта, оформленная на мое имя, с чужим адресом. Долго гадать не пришлось.
Год назад в старом доме пропала моя сумка, а потом нашлась через пару дней. Тогда я подумала, что ничего не исчезло. Ошиблась. Тайлер. Я распечатала все письма, выписки, сканы и сложила их в папку, на которой жирным маркером написала: границы. Теперь я защищала не просто себя, я строила дело. В полночь пришло новое сообщение от Тайлера. «Думаешь, ты теперь лучше нас? Проверь свой почтовый ящик». Я смотрела на экран, чувствуя, как злость внутри превращается во что-то другое, холодное, спокойное, решительное. Они теряли не только мои деньги. Они теряли власть надо мной. И чем больше они это осознавали, тем уродливее становилось все вокруг. Следующие 2 дня были слишком тихими. Никаких звонков, никаких визитов, только редкие сообщения от Тайлера, полные сарказма и угроз. Я отвечала коротко. Всегда письменно. Как советовал адвокат. Каждую дату, каждое слово, каждую попытку втянуть меня обратно я сохраняла. На 3-е утро тишина оборвалась. Телефон взорвался от уведомлений, пока я пила кофе. Скриншоты от друзей и соседей. Посты Денис на Facebook в ее любимом жалобно-драматичном тоне. Некоторые люди думают, что могут просто отвернуться от семьи. После всего, что мы сделали для них. Они оставили нас во тьме. Буквально. Комментарии были предсказуемы. Жалость, советы, сочувствие. Ни один из них не упомянул мое имя. Они хотели нарисовать картину, не давая мне кисти. Я не повелась. Позвонила в энергетическую, водоканал, интернет-провайдер, проверила, что все счета действительно на их имя. Я не собиралась отдавать им ни сантиметра контроля. К полудню раздался звонок в дверь. Я посмотрела в камеру, отец. Один. Руки в карманах, взгляд тяжелый. Я открыла дверь, но не перешла порог. «Что тебе нужно?» Его голос был спокойнее, чем я ожидала, но в нем звенел металл. «У нас проблема. Платеж по ипотеке, без твоего перевода, никак». «Не моя проблема», — перебила я. Его глаза сузились. «Ты хоть слышишь себя? Ты была частью этой семьи годами. От обязанностей не убегают». Я рассмеялась, коротко, без тени тепла. «Обязанностей? Ты про те, которые свалил на меня, как только я начала работать? Про те, о которых никогда не спрашивал, просто брал?» Он шагнул ближе. «Думаешь, новый дом делает тебя лучше нас? Что можешь спрятаться, пока мы тонем?» Я встретила его взгляд, не моргнув. «Я не прячусь, папа, я просто больше не собиралась быть их спасательным кругом». Челюсть отца напряглась, будто он жевал десяток невысказанных угроз. Потом он развернулся, но перед уходом бросил последнее. «Ты еще пожалеешь, когда приползешь обратно». Я медленно закрыла дверь, почти наслаждаясь звуком щелчка замка. Приползти обратно больше не входило в мой словарь. Тем вечером, когда солнце клонилось к закату и воздух стал прохладнее, я увидела, как их мир начинает рушиться, прямо в реальном времени. Позвонила соседка с моей старой улицы, ее голос звучал тихо, будто она делилась секретом. Они во дворе, кричат на всю улицу. Что-то про то, что счет в банке ушел в минус. Денис вопит, что не может купить продукты, а твой отец орёт, это все твоя вина. Я поблагодарила ее, положила трубку и долго сидела, молча. Они наконец почувствовали то, что я несла на своих плечах годами. Тяжесть, которую я таскала одна, теперь давила на них. На следующий день я решила, что пора поставить точку, не просто уйти, а вернуть себе все, что они у меня отняли. Я пошла в банк, встретилась с менеджером и закрыла последний совместный счет, к которому они имели доступ. Папка в моей сумке на выходе казалась тяжелее, толще, полнее. Вечером пришло сообщение от Денис. «Ты доказала, что хотела. Мы все поняли. Просто помоги нам в этом месяце».
Потом сами разберемся. Я не ответила. Через 2 часа публичный пост на ее странице. Забавно, как люди меняются, когда думают, что им больше никто не нужен. Но жизнь умеет ставить всех на место. Впервые за долгое время она оказалась права. Жизнь действительно умеет ставить всех на место. И для них все только начиналось. В субботу утром судьба сама подкинула мне доказательства. Я пила кофе, пролистывая почту, и вдруг увидела письмо от ипотечной компании по адресу отца. Тема письма «Срочно». Просроченный платеж и уведомление о публичных торгах. Сначала я подумала, что это ошибка. Я ведь уже неделями не жила там и давно сняла свое имя со всех счетов. Но, открыв письмо, поняла, банк все еще хранил меня в базе как экстренный контакт из старых времен. Текст был коротким и жестким. 2 пропущенных платежа. Договоренностей нет. Дата аукциона — через 30 дней. Я долго смотрела на экран. Вот оно. Черным по белому доказательство того, что их уверенность была всего лишь дымом. Раньше я бы сорвалась, помчалась к ним, спасала, снова тратила последние сбережения. А теперь просто нажала «Печать» и положила документ в папку с надписью «Границы». К полудню я услышала неизбежные, громкие удары в дверь. На крыльце стояли все 3. Отец, красный от злости. Денис, с каменным лицом. Тайлер ухмылялся, как мальчишка, уверенный, что вот-вот победит. Я вышла наружу, закрыв дверь за собой. Папа не стал тянуть. Ты видела уведомление. Мы не можем потерять дом, Мэдди. Ты должна помочь. Я скрестила руки. Нет, не должна. Мы все еще семья. Выкрикнул он так громко, что соседи через дорогу подняли головы. Я не понизила голос. Семья не использует тебя как кошелек. Семья не смеется, когда тебя унижают перед половиной района. Семья не совершает мошенничество на твое имя и не ждет, что ты просто промолчишь. Денис шагнула ближе, бросая взгляды по сторонам на наблюдающих соседей. Ты обязана устраивать сцену? Да, ответила я ровно. Потому что вы не стеснялись делать это, когда вам было удобно. Тайлер пробормотал. Невероятно. Верно, повернулась я к нему. Невероятно, что я позволяла этому продолжаться так долго. Голос отца стал низким, угрожающим, тем самым, который раньше заставлял меня замирать. Если ты уйдешь сейчас, ты для нас больше никто. Я улыбнулась, без тени тепла. Значит, я стану никем для вас, но всем для себя. Я сделала шаг назад к двери, но перед тем, как зайти, достала из папки напечатанное уведомление о конфискации дома и подняла его, чтобы они все видели. «Вот», — сказала я тихо, но твердо. «Это то, что происходит, когда человек, которого вы годами высасывали досуха, перестает кровоточить для вас». Я уронила лист на крыльцо и закрыла дверь. Глухой, уверенный щелчок замка прозвучал как точка. Через жалюзи я наблюдала, как они стоят. Отец, застывший. Денис озирается, боясь взглядов соседей. Тайлер пинает бумагу, словно боится, что она укусит. Они ушли, не сказав ни слова. Тем вечером я написала на своей странице одно единственное предложение. Иногда лучший подарок, который можно сделать человеку, это шанс встать на собственные ноги. Комментарии посыпались сразу. Друзья поздравляли с новым домом, писали слова поддержки. Никто не упомянул их по имени, я и не собиралась. Потому что правда была проста. Их падение больше не было моей историей. Это была их жизнь и их последствия. А я, наконец-то, могла жить своей.